Владивостока. Местное время 4 часа 50 минут. Температура плюс 3 градуса по Цельсию. Просим вас оставаться на своих местах для всех мероприятий безопасности до выключения светового табло. При выходе из самолета не забывайте свои личные вещи проверьте в карманах рейсов перед вами. Пассажиры в салона класса бизнес мы пригласим к выходу в первую очередь. Дамы и господа, наша авиакомпания призывает вас пройти вакцинацию от новой коронавирусной инфекции. Берегите себя и ваших близких. Надеемся, что сегодняшний полет вам понравился. Будем рады на встречу с вами. До свидания. Ladies and gentlemen, our aircraft has landed in the airport named after Pulaski Arsenyev in Vladivostok. The temperature is plus 3 degrees Celsius. The local time is 11:50 a.m. Please remain in your seat.